В'ячеславе, доброго вечора вам. Чи доброго. чуєте ви нас? Про ситуацію з розстріляним працівником Служби безпеки України. Чи можете повідомити якісь нові деталі? Ви кажете, що особистості злочинців встановлені вони в розшуку? Чи відомо хто ці люди, який вони мають стосунок до військових? Да, що Сотрудник службы безопасности Украины. В настоящее время установлено, что действительно сегодня близко около 7 часов утра на одной из улиц Волновахи сотрудники избу совместно с прокуратурой и сотрудниками милиции пытались пресечь преступную деятельность лиц, которые занимаются незаконной поставкой на территорию ДНР различной продукции. В результате В настоящее время, в результате совместной работы СБУ и МВД, лица, совершившие преступление, установлены. Сказать, что кто-то из этих людей причастен к какому-то добровольному отряду, в настоящее время ну, нельзя так вот сказать. Каких-либо достоверных данных о а причастности к каким-либо добровольческим батальонам нет. Угу. В настоящее время идут, идет работа направленная на установление местонахождения и задержания преступников. Угу. Пане В'ячеславе, ще одне запитання. І щодо Костянтинівки, це цього тижня трапилося. І взагалі щодо загальної ситуації криміногенної в області, наскільки вам вдається тримати під контролем ситуацію в містах, які власне контролює українська армія і де є українська міліція? Ну, так, кримінальна ситуація на території області стабільна. Ми Константиновский. мы сделали соответствующие выводы. Провели совместное совещание с военной комендатурой, военной прокуратурой. Приняты решения определенные, которые изменят ту ситуацию, которая имела место быть ранее. Приняты дополнительные меры по обеспечению правопорядка и поведению военнослужащих на данной территории. Все те замечания, которые высказывали люди в Константиновке, приняты. Дякую, Вячеслава Броскин.